Грузопассажирский трицикл. Почему грузопассажирский? Потому что можно и пассажиров, и груз вместе возить. По отдельности, конечно. Электро. 1200 ватт мотор. Тянет очень хорошо. Где-то 40 будет максимальная скорость. Вот такое водительское место. Здесь вот такие два подлокотничка. Раз, засел. Подлокотничек откинул и все, кайфуешь. До 40 будет максимальная скорость два ключа, два брелка, на сигнализации можно дистанционно заводить. Вот так два раза нажали на кнопочку, все завели, можно ключик в карман кинул, поехал. Передняя и задняя скорость, три режима скорости вперед. Поворотнички, сигнал, свет есть, права, документы не нужны на него. Дополнительный тормоз на задние колеса ножной, ручничок, как в машине. Сзади вот такой местяк пассажирский, такой немаленький. Дверка Вот так, чтобы раз, зашел и уселся. Тут вот, видите, если я на 70 килограмм, тут еще можно почти вдвоем можно садиться, если аккуратненько подвинуться. Так пассажиру будет очень удобно. И вот так он трансформируется в багажничек. Багажничек более-менее вместительный. 61 на 71. Ну и вверх там можете наложить себе хоть вот так вот до 300 нагрузочки выдерживают. Аккумулятор здесь 72 вольта, 3, 23 ампер часа графеновые. 70 километров будет при средней нагрузочке запас хода. Длина его 2 метра, ширина 73, высота по зеркала 1,10 м, с зеркалами 1,22 м. Гарантия пивроку. Доставка на відділення новой почты безкоштовна. Где в заводской коробке, складати не важно Если нужно, фото видео, на надамо. В собранном выгляде можно забрать место Одесса, Люздорская дорога 55, Bull Motors, заказать ссылочка в шапке профиля. Так что в цветах тоже есть. Заказывайте у нас Bull Motors. Шлемы тоже есть.